Всем привет! С наступлением холодов многие сталкиваются с простудой и таким неприятным явлением, как кашель. Он может причинять сильный дискомфорт. Кашель усложняет повседневную жизнь, снижает продуктивность и настроение человека в течение дня и мешает полноценно выспаться ночью. Стандартный способ купировать приступы – принять соответствующие медикаменты. Однако стоит помнить, что кашель обычно является симптомом заболевания, которое может вызвать осложнения. Кашель бывает сухим и влажным. Прежде чем начать лечить его, необходимо точно определить, к какому типу он относится. Влажный кашель сопровождается выделением мокроты. Сухой кашель более резкий без мокроты. Он появляется приступообразно, развивается внезапно и может длиться несколько минут. При сухом кашле важно стимулировать образование мокроты и увлажнить слизистую. Для этого можно сделать ингаляции с минеральной водой или физраствором. При влажном же кашле нужно улучшить отхождение мокроты. С этим помогут ингаляция и массаж, согревающие мази. Не забывайте также следить за температурой и влажностью воздуха в помещении. Пейте больше теплой жидкости. Она уменьшает раздражение слизистых, смягчает их, а также нужна для разжижения слизи, чтобы она легче откашливалась. Подойдут некислые напитки, обычная вода, компот из сухофруктов, травяные отвары или чаи. Увлажняйте воздух. Для этого можно использовать увлажнитель или народные средства, например, мокрое полотенце на батарее. Когда вы лежите, голова должна быть выше грудной клетки. Это облегчает отхождение мокроты. Если у вас сильный насморк, промывайте нос раствором с морской водой. Промывания смывают слизь. Если этого не делать, она будет стекать в горло, усиливая кашель. Быстро избавиться от кашля в домашних условиях также помогут растирание грудной клетки согревающими мазями. В домашних условиях ни в коем случае нельзя лечить кашель без температуры при помощи лекарственных препаратов, если нет других симптомов ОРВИ. Поскольку кашель может быть вызван не простудными заболеваниями, а аллергией, проблемами с сердцем или другими причинами. В этом случае лучше обратиться к врачу. Этим условным термином называют горчичники, растирание, горячая ванна для ног, банки и тому подобные способы. При всем разнообразии отвлекающих процедур у них схожий принцип действия. Речь идет о воздействии на рефлексогенные зоны, которое происходит при температурном или химическом раздражении кожи. Самые популярные отвлекающие процедуры при кашле – это горчичники. Их накладывают на спину и грудь, избегая проекции позвоночника и сердца, и держат до появления отчетливого жжения. Согревающий компресс. Марлю смачивают в растворе спирта, кладут на грудь. Сверху помещают изолирующий слой из полиэтилена, а затем теплую ткань. Растирание. Используют любые вещества с местным раздражающим действием: камфору, скипидарную мазь, различные масла, пихтовое, эвкалиптовое, мятное. Отвлекающие процедуры противопоказаны детям до года, а также при любых инфекциях, поражениях кожи. Нельзя применять их в острой фазе болезни, когда держится высокая температура. Самый быстрый способ избавиться от кашля – прием лекарственных препаратов. Они разнообразны по составу, механизму действия, показаниям, формам выпуска. Сильнодействующие фармацевтические средства допустимо применять только по назначению терапевта. Для самостоятельного лечения можно использовать сиропы и таблетки с мягким отхаркивающим и муколитическим действием. Эта лекарственная форма очень популярна как при лечении взрослых, так и в педиатрии. Сиропы обладают приятным вкусом, и дети охотно их принимают. В составе средства могут быть и натуральные, и химические компоненты. При неосложненном кашле на фоне простуды лучше отдавать предпочтение растительным сиропам. Их натуральный состав гарантирует минимум побочных эффектов, а активные вещества лекарственных растений обеспечивают выраженное отхаркивающее и муколитическое действие. В отличие от народных фитотерапевтических средств, аптечные сиропы изготовлены на основе стандартизированных растительных экстрактов. Это означает, что дозировка компонентов строго выверена, а эффект предсказуем. Растительные сиропы бывают одно- и многокомпонентными. Первые содержат только один экстракт и помогают либо при сухом, либо при мокром кашле. Вторые произведены из нескольких видов лекарственных растений. Средства от кашля в виде таблеток применяются, как правило, только для взрослых. Обычно они содержат химические компоненты с бронхолитическим, муколитическим, отхаркивающим, противовоспалительным действием. При простудном кашле у взрослых и особенно у детей важно подобрать работающее, но в то же время безопасное средство с минимальным количеством побочных эффектов. Домашние методы могут помочь, однако их лечебное действие не доказано. Чтобы избавиться от кашля быстро, лучше принимать лекарственные препараты.
среди которых лидирующие позиции по соотношению эффективности и безопасности занимают растительные сиропы с многокомпонентным составом. На этом закончим видеоролик. Если я вам помог, то прошу не забудьте подписаться на канал и нажать колокольчик. Еще буду благодарна, если поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими. С вами был канал Здоровый Человек. До новых встреч!